борьбе царя Ивана Грозного за единое русское царство великое. Ивана Грозного Николай Черкасов, опричники Малюта Скуратов, Михаил Жаров, Алексей Басманов, Амвросий Бучма, сын его Федор Басманов, Михаил Кузнецов, митрополит Московской и всея Руси Филипп Андрей Абрикосов, епископ Новгородский Пимен Александр Мгебров, Петр Волынец Владимир Балашов, Ефросиня Старицкая, тетка царская, Серафима Бирман, сын ее Владимир Старицкий, Павел Кадочников, князь Андрей Михайлович Курбский, Михаил Названов, король польский Сигизмунд, Павел Масальский. Год 1564, год, в который царь Иван в Слободу Александрову ушел. Год, в который народ за царем крестным ходом двинулся царя обратно звать. Год злодейской измены князя Курбского к королю Сигизмунду перебежавшего. Поражения блистательнее победы. Разгром моих русских войск под Невером — знак к восстанию. Царь Иван от бояр в Слободу Александрову сбежал, укрылся. От тех бояр московских, Калычевых умных да Калычевых немятых, грамоты пришли. Как медведь в берлоге, царь Иван со всех сторон зажат. Бояре к мятежу готовы. Царя голыми руками взять возможно. Престол московский для нового царя, друга Польши, свободным станет. Богом Господом положено Литве, Польше, Ливонии форпостом барьером Европы стоять. Барвара московского в семью просвещенных народов Запада не допускать. Московиты живых детей едят. Земли русские плодородны, стада тучны. Недра земель богатств полны, сами русские в батраки годятся. Но сильный человек на престоле московском, мечтанием государей Европы смерть. Надо на престол московский безвольного
Владимира Старицкого сажать. Надо бояр мятежных поддерживать. Надо власть из единых царских рук изъять. Вновь князьям феодалам раздать. Расколоть единство Руси Ивановой. Расколоть на московита новым крестовым походом всех христианских государей Гилюца. Московита Западу служить наставим. Русских из Европы в степи азиатской нагоним. Год 1565, год создания оплота власти царской опричнины, год возвращения царя Ивана в Москву. Что? Царскому уходу обрадовались? Самой себя выдали изменники! Предатели. Землями сами править захотели. Ну и пусть! Отныне земли русские управление вам даю! Земщиной вас нарекаю! Земли, а вдове долю вдовью малую себе оставляю. Города по рубежам нашим, с тех городов безопасность государственную блюсти буду. Рубежи российские защищать! Да крамолу изводить. А великого бояра моего доверия нет? Своих исполнителей воли царской, как Господь Адама из праха возлик, а в речь ее никому не верю, а в речьиной нарекаю. Затея твоя не от Бога! От лукавого, а которое царство свои шконные обычаи перестанавливает, тому царству недолго стоять. Федор Калычев! Молчи, молчи, владыка.
почтенный иных Филипп. Волю Господа творю, и твоим делам не пособник. От юности моей я вражду положили бояре великому князю московскому. После смерти отца мать извели. Отравили! Умираю! Сынок, умираю! Бойся яда! Берегись, бояр! Елена Глинская! Кончалов! Земли русские именем моим иноземцам закопаляли. Князь Московской Иван Васильевич шел за благо договор торговый заключить и за пропуск товаров по Балтийскому морю платить Великому Ганзейскому союзу немецких торговых городов. Великий князь Московской передумал. Договор с орденом меченосцев Ливонских заключает. Крепко перекупили Шуйского. Ганзе! Ганзе! Да и ближняя дума Ганзе порешила. Воля великого князя и решение думы отменить. Да и слово государева дано. Великий князь и слово своему один хозяин. Хочет, даст, а хочет, отменит. Воля великого князя закон. Но воля великого князя Ганзе немецкой отдать. Воля великого князя привилей Ливонскому ордену вручить. Воля великого князя закон. Ливонцам платить будем. Ганзейцы государству полезнее. Не государству, тебе полезнее. А тебя ливонцы купили. Ганзейцам платить надо. Ливонцам платить будем. Никому платить не будем. Никому платить не обязаны. Приморские города деды наши строили. Потому земли те исконные наши вотчины. Москве принадлежать должны. Дураков нет, приморские города обратно отдавать. Что с возу упало, то
дадут, силой отберем. Силой? А откуда силу такую взять? Сила русской Вани Расторговна по боярским карманам разошлась. Уморил ее. Господи! Убери ноги с постели. Бери с постели матери, матери, вами псами изведенной. Я пес. Сама она сукою была. С Телепневым кобелем путалась. Неизвестно, от кого она тобою ощенилась. Сучье племя! Взять его! Взять! Старшего боярина псарям выдал. Сам властвовать стану, без бояр. Царем буду. Силы многие в лане держу, на волю народа облокочен стою. Силы железной опричной я опоясан. Врагам не приступим. Близости дружеской лишен, дружбою Господом обойден. Некому голову на грудь склонить, не с кем горе, радость разделять. Один оставленный. Был ближайший друг Анастасия. Оставила меня. Был мне курбский друг. Изменил он мне. И мне телу великому. Ни крамолы боюсь. Ни ножа, ни яду. Предательство. За себя не страшно мне. Страшно за дело великое. Молодое, начатое. Нету дела более великого, чем по старине державой владеть. По примеру отцов, дедов, прадедов править. Бояр слушать, с боярами власть делить. Прежь, чернясь, несешь колесицу! Ты желаешь слушать пастыря? Так сиди один! Оносимый! Обреченный! Проклинаемый! Один! Не как царь, как друг прошу. Тяжким бременем власти раздавлены. Не бросай меня в одиночестве. Будь со мной. Помогай крепить державу российскую. И прими для сего на Москве митрополию московскую. Дашь мне право пред тобой печаловаться. За осуждаемых тобой заступаться. Нет напрасно осуждаемых! Стой!
А что власть такую над собой попу даешь? А что от попа невежи унижение принимаешь? Не твое, пес, собачье дело. Знаю, пес. Пес и есть. Да предан пес. Не выдаст пес. Зря попа псу предпочитаешь. Знаю, дружбы ищешь, без друзей тоскуешь. Ради дружбы готов попу в ножки поклониться. А того не ведаешь, что Филипп одно норовит, как бы рясой врагов твоих прикрыть. Хорош друг. Чай не лучше Курбского. Имени того называть не смею. А, любишь Курбского? Знаю. Неизменно его скушаешься, а потери друга скорбишь, по ночам не спишь. Молчи, пес! Преданных друзей не ценишь, ласки царской жалеешь. Тем, кто за тебя живот свой кладут, тем, кто плечами могучими власть в тебе поддерживают. Плечами народа поддержан стою. Волей народа крепок. Божий глаз в той воле слышу, волей Божьи дела вершу. Царь, молю, не давай попу воли, никому не верь. Власть имеешь, силу применяй. Понимаю, слово дал попу, обещание. Понимаю, слово не вернешь. Понимаю, поступить так надо, чтобы слово царское в силе сохранить. И чтоб изменников извести. Чай об этом сокрушаешься. Выход есть. Смерть один. Да не смерть, а так пес. Рыжий пес, Малюта. Один весь грех на себя возьмет. Душу за царя положу. Душу свою погублю. Да святый слово царскому соблюду. Гончий пес чего творит? Коли зверь хитрит, стрелою в нору летит. Обгоняет, вскакивает, зверя обходит. А баб скакать, обойти предлагает. Так начать, чтобы заступиться, не успел. Душу за царя положу. И пес. По ласке царской сокрушаешься. Что вершить положено верши, волей Вышнего суд и казнь твори. А чтобы поп вступиться не успел, вот мы с его дальних родичей Калычевых и начнем. Калычевых умных, да Калычевых немятых, вот мы их и примнем. Царь Иван, по какому праву меч карающий минует меня чаша сия. Не минует.
чаши ядом полны. Чаша? Чаша. Отравили. Отравили! Чуницу мою! Кто царице чашу последнюю предсмертную подносил? А тебе кто подавал? Евросинья! Евросинья? Неужто она тетка царская? Родная кровь! Молчи! Про то подозрение никому сказывать не смей! Откуда сам не доищусь. Идем! Во имя Отца и Сына и Святого Духа. Государь, царь и великий князь Иван Васильевич сия Руси судил бояр своих, изменников Калычева умного, да Калычевых немятых, которые бояре королем польским носились и землю русскую от власти наземную предавали. Иван Васильевич сия Руси приговорил за измену делу государеву голову долой. Данный от Бога царя смири, царя церкви отлучи. По
смеешь, коль царя не опускаешь, перед Богом ответишь. Владыка! Право на царя, защиты, делу боярскому прошу. И не прошу, владыка, требую. Не защиты царя, на царя мзды. Не прошу, требую! Видит Бог, ни за себя, ни за родичей своих умученных. За дело боярское меч подымаю. Есть управа на царя, хоть и в рясе я, все же Калычев. Хоть и Калычев, но и церкви князь, против церкви царю не устоять. Быть на завтра всем в соборе, согну царя, смирю, раздавлю церковью. Действо пешное о том, как ангел Господень трех отроков Анания, Азария и Мисаила из пещи огненной халдейской вывел. Отвергнул их в пещь огненную грозный царь языческий Навуходоносор. А ныне перевелись те ангелы. Царю не правосудно
детскую. Узнаю родную кровь. Тут бы старицких всем гнездом за раз и прикончить. В противлении царской воли провинились. Не твое, Алешка, дело царя учить. И не твое, Федька, дело руку на царский рот подымать. Все равно не дам в обиду Ефросинью. Покуда теткою царской именуется, покуда матерью царя, нового царя, боярского царя, быть не вздумает. А вы место свое знаете, Басмановы. А про чашу с ядом забыл? Молчи! Молчи, Федор, про подозрение великое. Даст Бог, не она виновная, кажется. Не узнаю царя православного в нецарских одеждах. Не узнаю царя православного в деяниях языческих. Что тебе, чернец, за дело до наших царских деяний? Кровожадного зверя деяний твои! Молчи, Филипп! Ты прикословь державе нашей, не то постигнет тебя гнев мой. Ходоносор! Что ж, Иван, ближних своих огнем? Но и к ним не зайдет ангел с мечом и выведет их из темниц. Молчи, Филипп! Покорись в церкви, Иван. Покайся. Упраздни опричнину, пока не пришли последние времена. Не опричнину, пока не пришли последние времена! Молчи! Это грозный царь языческий! Марка, это грозный царь языческий!
она, Федька. Она! Отныне буду таким, каким меня нарицаете. Грозным буду. Филиппа взяли. Монастырь не отпустил. Лютым судом судить будет. Да судит. Да вы по старине боярским судом судили. Не дали бы Филиппова. Не старое поминать. Выхода искать надо. Выхода нет. Выход есть. Один выход. Последний. Царя убить. Либо царя убить, либо самим на плаху ложиться. Кто убьет? Только чистый сердцем, подвига подобного достоин. Волынец Петр, тебя на подвиг рукополагаю. Последнее целование дадим, братья, рабу Божьему Петру, бывшему в мале с нами. Предается во гробу, камнем покрывается, во тьму вселяется, всех сродников и другов ныне разлучается. С мертвыми погребается. Земли церковные посягну, и сничтожим зверя. Надо бы спасти Филиппа. Ведь за нас он гнев Ивана на себя приял. От того сия зависит, кто в суде судить Филиппа будет. Кто за старшего в суде? Кому золото, меха, посуду? Я за старшего в суде. Стало быть, спасен. Стало быть, погиб. Мученик Филипп. Делу нашему нужнее. Мертвый. Мученик. Святой. Для борьбы страшнее. Мертвого, святого и царю не одолеть. Сел клобук. Не
на власть толкаешь. По что на заклание отдаешь? Петр убьет. Да. Всю жизнь казнится, его перед собой видеть, вечным видом его, взглядом его, делом его укоряться. Уж чего-чего, а этого тебе бояться нечего. На престол взойдешь, первым делом цареубийцу казнишь. Ты
ни одного его. Государь не должен уклоняться от пути добра, ежели возможно. Но должен ступать не на путь зла, ежели сие необходимо. Жалует тебя великий государь чашею зеленого вина, а брата своего двоюродного Владимира Андреевича великий государь к трапезе царской пожаловать просит. Забудь в новый кафтан обрядиться. Напомним. Божий перст, делу нашему удача. Пустая. Thank you.
когда я покинутый, пожалеть меня некому. Не может царю земщины якшаться. Пуще всех со старицкими. Не тебе, Алешка, царя учить. Не тебе руку на царский род подымать. А не ты ли учил дубы роды корчевать? Царский род родам род. И подобен не дубу земному, но древу тамаринду небесному. А не мы ли новый лес вокруг тебя вырастающий? И затем дубы крушу, чтобы синнику убогому место расчищать. Рода царского не трожь, близость кровную к царю святыней почитай. Тобою иною, пролитою кровью связаны. Не родня вы мне! Вы холопья мне! От гноища поднял вас, чтоб бояр изменников подмять. Через вас волю свою творю. Не учить, служить ваше дело, холопья. Место свое знаете, Басмановы. Боярским пороком захварываешь, Алешка. Местничество. Другим завидуешь. Сам рядом с царем сесть хочешь. Я святой обет давал. С боярами и земщиной не знаться. Сирота я покинутый, любить жалеть меня некому. Приколачивай!
почему среди челяди человек епископа Пимена. Его Пимен Владимиру Андреевичу отписал. Вместо меня. Не отгадаешь. А я и говорю, какая радость царем быть. Заговоры, казни. А я человек смирный. Мне бы чарку залить, да козла подоить. Истина, истина, какова радость царем быть. Вот я и говорю, на что мне сие, а она свое тянет. Бери, бери шапку, бери, бери бармы. Бери шапку. Бери. Бери, братик, бери. Почему бы не взять? Братик, возьми. Thank you.
шутовству конец! Прекратим блудодейство окаянное! Воззовем, братья, ко Господу! Вспомним о часе смертном. Собор видит. Стало царю отступать. Царю надлежит всегда впереди идти.
державой боярского царя Владимира. Ничего не скажу, никого не назову. По что его держите? Царя не убивал. Он шута убил. Отпустите его. Не шута убил, злейшего царского врага убил. Благодарствую. Добро,
русского царства великого. Подобает всегда царю осмотрительным быть, ко благим милость и кротость, злым же ярости мученья. Ежели сего не имеет, не есть царь. Ныне на Москве враги единства русской земли повержены. Руки свободны. И отныне засверкает меч справедливый против тех, кто извне посягает на величие державы российской. Не дадим в обиду Русь.